Так, вот я ее разобрал сейчас назад, пока воткнул. Ничего тут не нашел я, но единственное, вот видно, нет, окалинка, вон она блестящая немножко. Это от магнита. О, отвалилась. Уголок от магнита отломился. Там черточки на магните есть. Как будто вот задевал за что-то. Он магнитит, он. Тык. Ну, прилипло. Как он от магнита мог отвалиться? Прям краешек. Может же из-за этого стук такой быть. Сейчас соберу. Это я вам еще на фиксацию поставлю. Попробую. Что будет? Ну, прям блестит. Да, ладно, если из-за этого хер с ним тогда.